Всем привет! Вот и первая проблема с дашингом. Появился стук в рулевой. То же самое, что было на 8 Pro Max. Не знаю, сейчас услышите это, не услышите. Да, на 8 Pro Max мне сначала подтягивали рулевой карданчик, потом меняли рейку. Сейчас это все проявляется на дашинге. Семейка Черри, что сказать, видать, это у них у всех проблема. Да, кто-то опять может сказать, что это только меня преследуют неудачи, неисправности с китайскими автомобилями, но рассказываю, показываю, как есть. Надо будет записаться к дилеру. Интересно, пошлют меня, не пошлют, так как то я не у них прохожу, может быть, уберут данную ошибку. Не знаю, посмотрим, все расскажу, покажу. Всем удачи, всем пока.